Извините, это будет немножко скучно, но я хочу расставить точки над «и», потому что очень много разговоров, почему нас нет на 1 плюс один, какой контракт, что это было. Я попытаюсь вам рассказать открыто, как оно есть, и я сделаю свой вывод. Сейчас пойдут юридические цитаты, их я не буду комментировать, потому что мы можем оказаться в судах. Но 3 сентября 2015 года мы заключили договор с телеканалом 1 плюс 1. От видірка из этого контракту. Здійснити трансляцію програм у повному обсязі відповідно до хронометражу, визначеному у додатках до даного договору у прямому ефірі та у записі при трансляції повторів програм без будь-яких змін, моделювань тощо. Додаток номер 1 пункт перший. Сторони погодили наступний графік виходу в ефір програми в прямому ефірі телеканалу 1+,1 плюс у 2015 році. Час виходу програми в ефір на телеканалі. П'ятниця о 20.15. Пункт третій внесення змін до графіка виходу програм в ефір телеканалу 1+,1 плюс можливе за виключенням випадків, прямо передбачених договором, виключно за письмовою згодою сторін, що оформлюється додатковою угодою до договору. Понедельник, значит, мы в прошлую пятницу нас сняли с эфира за две минуты до начала программы. Это, это, это очень многие знают, нас не предупредили, естественно. А проблема в том, что в договоре, который действует в течение сентября, сказано, что авторские права начинают принадлежать каналу 1 плюс 1 с момента начала трансляции прямого эфира. Так как его не было вообще, эти права принадлежат нам. И поэтому программа вышла на 112. В понедельник 21-го, уже в этот понедельник, мы отправили руководству телеканала 1 плюс 1 письмо с вопросом, мы выходим в эфир вот сегодня или нет. Вот такой ответ, ну то есть вот сначала наше письмо. Просимо повідомити, чи відбудеться трансляція програми «Шустер Лайф» у прямому ефірі на телеканалі «1 плюс 1», що запланована на 25 вересня 2015 року о 20 годині 15 хвилин. Вчора, около 11 часов, 11 часов утра, ми отримали від телеканалу «1 плюс 1» відповідь. просим утриматись від подальшего публичного сповіщення телепередачи шустер Лайф» на будь-якому іншому телеканалі, окрім телеканалу Один плюс 1 та Три СТВ. не выходите нигде. То есть нет, не выходите нигде. Выходите у нас, как бы, потому что в телепрограммах и в... на том же сайте телеканала 1 плюс Один наша программа была в эфире сегодня. Только почему в 19... А, в 19.30 ТСН, а в 20.15 мы, как в контракте, все нормально. Однако, сегодня в 11.28 утра, сегодня, на сайте телеканала 1 плюс 1 появилось заявление о том, что не будет программы. У п'ятницю 25 вересня програма «Шустер Лайф» не вийде в ефір каналу 1+,1. Як повідомляє прес-служба 1+,1, у 20.15 вийдуть фільми «Перевізник 1» та «Перевізник 2». Такі зміни в програмній сітці обумовлені тим, що між каналом і студією залишився ряд неузгоджених юридичних моментів, для вирішення яких потрібен час. Щодо подальших виходів проєкту Шустер Лайф в ефірі каналу, необхідно зазначити, що між каналом і студією підписана довгострокова угода, що передбачає авансування ряду програм. Канал виконав свої зобов'язання і сплатив у повному обсязі всі необхідні платежі, повідомили в прес-службі. Ну, і одразу після цього, звісно, ми з, з телепрограм. І все, от якби кінець історії. Все. Самое интересное, я считаю, да, что в субботу 19 сентября, то есть прошлую субботу, первый российский телеканал, это вообще стало новостью номер один в телевизионном пространстве России, там ими разговаривать нечем, поэтому, да, и вот как это осветил первый российский канал. В столице Украины тем временем всплывают все новые подробности скандала на телевидении. Ток-шоу о политике сняли с эфира всего за две минуты до начала. Программа все же вышла, вызвав много разговоров о свободе слова, которую как раз на этой неделе президент Порошенко назвал абсолютной ценностью. С подробностями Григорий Емельянов. Популярное шоу Шустер Лайф должно было появиться в эфире канала 1 плюс 1 в пятницу вечером. Не появилось. Спустя четверть часа трансляцию запустил 112-й канал и начал с цитирования одного из прошлых выпусков. Я приверженец свободы слова. Мне может не нравиться то, что говорится в программе, но я отдам жизнь за то, чтобы она была. И стоп-кадр. Попытку перефразировать Вольтера Шустер президенту припомнил. Я специально попросил остановить на этих словах президента. Не отдаст он жизнь за то, чтобы эта программа была. Но сейчас и нас можно обвинить в том, что мы работаем на пользу Кремля. Можно. Но я к российским коллегам, у меня есть конструктивное предложение. Давайте мы час в неделю будем выходить у вас. Ну, один час в неделю всего лишь. И мы вам расскажем все про Украину.